Всем привет! Ты на канале Анюта Шоу. Сегодня мы с Анютой были в магазине, и Анюта увидела какой-то классный чемодан. Да? Да. И сказала, я хочу такой чемоданчик, возьмите мне. Вот мы решим, вот мы купили такой чемоданчик, смотрите, вот, ребят. Вот. Тут у него есть такие вот колесики. И сверху есть такая ручка. Сейчас мы его распакуем. И вот у нас вышел вот такой вот чемоданчик. А нет, тут какой-то динозаврик нарисованный. Вот такая у нас кухня портативная. Смотрите, ребят, тут у нас есть какая-то такая вот плита. Духовка, да, вернишь. А тут смотрите, что есть. Ой. Рыбка якась. Рыбка. А це? Це м'ясо. Это курочка такая. Курочка. О, что это такое? Яєчко. Да, будем жарить яичницу. Прикольно. Ну что, смотрите, можно сюда поставить. Будем варить кого? Курочку будем жарить, да? Да. Так, сейчас включим нашу, закроем нашу духовочку сюда. Смотрите, тут можно включить. Включаем. О, она засветилась там, ну вам плохо видно будет, смотрите. Дальше нажимаем тут кнопочку. И она готовится, курочка, видите? Готовится. О, все. Сейчас мы еще раз сготовим. Сейчас сготовится. О, сготовилась. Так, еще у нас, смотри, тут есть... Я тут что-то нашла, да? Что это такое? Это что-то наливать какую-то водичку, да? Сюда. Это специально такая вот у нас идет ниша. А сверху тут, смотрите, тут вам будет плохо. Ух ты! Я даже вам сюда подставлю ближе, чтобы вы увидели. Смотрите, ребят. Вот тут у нас открылась такая вот кухня. Тут у нас есть умывальничек. Тут есть краники такие. Все, водичка полилась. Какая-то лопаточка есть, чтобы если что-то пригорит, то чтобы можно было что-то там сошкрябать. Вот тут вот у нас комфорочки какие-то такие. Вот так. О, смотрите, они комфорки горят, можно что-то, да, то есть готовить. У нас есть тостер такой. Тосты делаются. Вообще класс. Классно. Так, а что ж у нас во второй? У нас тут тоже что-то есть. Давай достанем. Тут снизу тоже какое-то такое есть отделение. Ага, оно просто вытаскивается. Так, что там у нас, Анюта, есть? Что-то у нас тут запакованное такое, да, интересное. Що це таке? Сейчас Ага, це готовий їсти. Да, да. Держи. Это вилочки, ложечки и тарелочки, чтобы разложить туда нашу еду. Так, вот еще. Давай обратно тогда закроем нашу тут емкость. Такая вот она у нас. Оп, закрылась. А что же у нас тут? Happy Time написано. Я люблю тебя. Да, вот такая вот вещь. Сейчас мы откроем. Нет, открывай. Это такой холодильник. Ух ты, смотри, смотри, что тут есть. Тут есть... Что это такое? Апельсин. Апельсиновый сок тут есть. А вот это вот, смотрите, это свежее молоко коровки. Держи. Свежее молочко. Что там у нас? У нас еще там что-то было? Нет? А, смотрите, ребят. Тут у нас есть еще какой-то... Это какой-то у нас тут, наверное, йогурт. Да? Водичка такая вот. Вот. А вот тут вот... Это такая вот емкость специальная. Это такой бар, как в холодильнике есть, чтобы наливать водичку. Если хочешь пить, подставляешь сюда стаканчик, так, нажала кнопочку, так, пин, и сюда наливается водичка, так, вообще классно, классно. Так, что же мы сейчас будем делать с нашей кухней? Давай что-то будем готовить? Достаем нашу курочку. На нашу курочку ложи на тарелочку. Мы уже приготовили ее. Давай, ложи на тарелочку. Так, вот наша курочка. А мы будем рыбку, да, наверное, готовить.
Давай, Анюта, ложи рыбку, будем готовить ее. Давай. Ложи в нашу духовочку. Так, положили в нашу духовочку. Все, яичницу. А яичницу мы будем сверху на плите готовить, да, наверное? Давай яичницу тоже. Давай положим сюда, на плитку. Да? Давай, ложи. Ложи сюда, Анюта. Вот сюда надо положить. Да, мы включили плиту. Видите, она сверху загорелась. А, это духовка. Духовка у нас включилась. Что-то она готовится сильно долго. Сейчас мы поставим мощность побольше, чтобы было больше. И включим. О, готовится. Давай еще не будем готовить яичницу. Давай яичницу будем готовить. Давай. Сюда, сверху. Будем в кастрюле готовить яичницу. Анюта, она тут готовится, яичница. Давай, выкладывай сюда. Давай. Наша яичница. Мы поставим ее сюда на плитку. Будет у нас так на плите. Или в тарелочку положим и будем тут подогревать на нашей плитке. Ну что, давай, включай. Сначала, да, давай. Нажала? Не работает? Надо, наверное, включить сначала. Сначала включаем. Увидишь, она загорается, а теперь включай. Нажимай. О, готовится наша рыбка, да? Все, готовилась рыбка и наша яичница. Достаем рыбку. Не можешь достать, да? Давай я тебя ближе поставлю. Ой, ты прям с этим, с подставочкой. Она все вытягивается. Вытягивается, да. Вытянулась. Ну что, давай будем туда ложить это все в тарелочку и будем кушать начинать, да? Плюс у нас еще есть яичница. На нашу яичницу. Хочешь положить ее в кастрюлечку, да? Так. Бери ножик. Ножик и вилочку, и будешь яичницу есть. Давай. Сначала надо ее порезать на маленькие кусочки. Так. А потом так. И вкус так ням. А курочку? Как ты кушаешь курочку? Сначала надо тоже порезать. Возьми ножичком. Анюта, ну куда ж ты так? Сначала порежешь курочку. Возьми, порежь ее сначала. Так. Порезала на кусочки. Теперь берешь вилочку, накалываешь и кушаешь. И рыбку тоже сейчас будешь кушать. Да. Все съела, да? Да. Прикольно. Ну что, нет, классно у нас кухня получилась? Да. Это пожарить яичко. Пожарить яичко, да? Да. А я Духовке. в духовке. Давай в духовочку сейчас ставим наше яичко. Ну что, включаем? Да. Давай, включай. Работает. Давай включим сначала. Оп, засветилось. А давай то, что у нас осталось, курочку, давай курочку положим в холодильник, чтобы она не испортилась. Давай. Вот наш холодильник. А, тут еще куча всяких соков стоит. Смотрите, там яйца тоже лежат. Так. А рыбку забыли. Рыбку забыли в холодильник положить. Нашу. Давай. Ой, там будет яичко лежать. Да. А рыбку мы так положим, да, туда? Просто в холодильник. Так. Угу. Так, отсюда берем наши яичницу берем. Держи. В тарелочку ложи, да? Давай в тарелочку ложи яичницу. Вот так. Ну что, дорогие ребята, мы уже поигрались уже сегодня в нашу выездную кухню. Нам очень понравилось, реально очень классная, да?
Просто шикарная кухня у нас сегодня попалась, такая выездная, которую можно сюда взять с собой. Да, взять на нашу клежечку, да, такую собрать ее и поехать с ней на природу, либо на пикник. Да, Анютка? Да. Ну что, ребят, тогда до новых встреч. Подписывайтесь на канал Анюта Шоу и ставьте лайки. Всем пока! Всем